Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы с ребятами 3 класса хотим познакомить вас с нашим проектом «Кормушка для друга». Данный проект имеет экологическую направленность. В нем мы решили минимизировать расходы и использовать максимально бросовый материал. Идея проекта появилась на уроке окружающего мира, когда наш учитель рассказал, как сложно приходится зимующим птицам. На уроке ребята предложили помочь птице пережить голодную зиму. Для этого мы сделали кормушки и наполняли их кормом всю оставшуюся зиму, а также приготовили хлеб и раздать их жителям нашего села. И все у нас завертелось. Родная их земля, и позабыв холодный снег, они споют нам о весне, о весне. Благодаря проекту мы поняли, что мы, ученики 3 класса, можем помочь птицам. Теперь я знаю, чем можно кормить зимующих птиц, а чем нельзя. Покормите птиц зимой!